Всем привет! У нас доброе утро. У нас 10:13 утра. Я иду на маршрутку. Еду к бабушке в больницу. Всем привет еще раз. У нас день. У нас, по-моему, господи, у нас 3 часа дня. И это полная же... Ника, ну ты как обычно. Вот, у нас 3 часа дня, и мы только приехали с мамой от бабушки. Бабушке стало получше. У нее снялся уже отек ножек, уже получше намного, вот. По идее, должны выписать через 28 дней. Пробыли мы у бабушки, ну, где-то часа 2. И купили, да, естественно, домой продуктов, чтобы покушать. Мы купили лаваш. Тут плохо видно, но это лаваш. Тут 4 таких больших листа. Это мы сейчас будем делать буррито. Мы купили арбуз. Такой большой довольно-таки арбуз. Господи, ты пока будешь подсолнечное масло. Солнечная линия. Подсолнечное масло. Не шерсти, просто выкинь его. Потом, когда я сниму, потом уже уберешь. Приправу для плова, потому что мама, скорее всего, на ужин будет готовить плов. Также для плова мы купили рис долгозернистый. Десяток яиц. Это нужно, это всегда как бы яйца нужны в доме. Ой, не только мужские. Сосиски. Обычные сосиски. Тоже добавить в буррито, обжарить их. Паштет купили. Я не знаю, зачем он паштет. Сосиски. Сосиски можно убирать. Хлеб черненький. Я такой люблю. Это датский. Кругленький. Он очень-очень вкусненький. Батошку. Свежий тоже хлеб. И купили чеснок. Тут 3 головки. 3 головки, ну вы понимаете. И купили сырочки. Мы с мамой свои скушали, а Веронички оставили. Вот, на этом все покупки. Что мы будем делать дальше? Я хз. Потому что у нас день только начинается. Сейчас поубираемся. Сходим в душ с мамой, потому что мы все мокрые, как я не знаю кто, как черти какие-то. И что еще дальше? Потом придумаем. Наши пацаны пошли за хворостом. Мы сидим, пытаемся говорить, но мы говорить не в состоянии, потому что у нас Ромка нажрался, и как бы все плохо. Вот. Он выпил 1 бокал вина. Мы налили, короче, родаки. Один? 1 бокал вина. Его капец разнесло. Потому что, во-первых, теплее, во-вторых, потому что это Рома, он всегда веселый. И почему? Ну, Андрей говорил то, что он очень быстро напивается. Ну, это нормально, у некоторых людей это, ну, это свойственно. Более, то есть... он не тяжелого веса, поэтому... Да, в общем, Ромку разнесло. Рита, я лежу на твоей рубашке, я тебя люблю. Вот. Мы тупо сидим и ни хрена не делаем. У нас вот такой костер. Я играю в челлендж попади веточкой в костер. У Вареньки, короче, все очень весело. Прям вообще веселуха, пиздец. Все Они, короче, сделали все неправильно, потому что потратили дрова, короче, за 1 раз и пошли опять за ними. В общем, мальчики. Да, Ник? Меня все кидают. Саша ходит в другую школу. Рома уедет, вряд ли вернется. Тёма уехал, вряд ли вернется. Жизнь говно, все вообще говно. Я одна осталась. Друзей больше у меня нет. В смысле, вы поругались, Саша? Нет, она просто идет в другую школу. В общем, да, короче, получается такая фигня, то что Саша переходит в другую школу, в 15-ю, для того, чтобы водить малого в садик каждое утро отводить и сразу идти в школу. Вероника тоже попросилась у родителей. Просто у нас был такой разговор, то что Вероника просто сначала сказала то, что... Вот и все. Ну, короче, там очень тяжелая ситуация, как-то так. Мы тупо сидим. Просто сидим и все. И большую часть времени молчим. Сегодня у нас был с мамой продуктивный день. Очень продуктивный такой день. У меня, кстати, Никуся все это время вышивала. Она вышивает подводный мир картину. Получается, раньше я ее вышивала. Я сделала мало работы, вышила почти всех рыбок и чуть-чуть кораллов, но я сделала очень мало. И Ника ее почти дошила. Она мне большая молодец. Придем домой, и Ника покажет. Да, Ника? Вот.
В общем, ребят, всем как бы вечер. Здрасте. Мы погуляли, если это можно так назвать. Зла просто не хватает. В общем, у нас сегодня была драка. Я не могу это, как бы, это было, просто некогда было это даже заснять, и тем более вообще не понимаю, зачем такое снимать. В общем, наши красавцы пацаны подрались, Рома с Андреем. Причем серьезно, это реально было, они реально подрались. И только потом сделали все это, перевели в шутку. Нас Вероника перетрусила, у Вероники там аж ноги подкашивались, она и бежала, и упала несколько раз, пока мы бежали их разнимать, и вообще не буду рассказывать ни причины, ничего, это слишком личное, я просто скажу то, что у нас было, как мы погуляли, рассказываю вкратце. Вот, это одно. Сейчас у нас вечер, настроения никакого нет, вообще ни на что, ни про что, никакие планы не хочется делать, ничего. И наконец-таки мы решили проблему с Вероникиной поездкой в Бахчисарай, потому что у нас была загвоздка, кто повезет, так как папа не знал дороги. Дядя Дима, который мог повезти, у него сломалась машина, а мой брат Влад, он уезжает куда-то, не знаю, куда-то ложится в больницу или уезжает, не помню. Вот. И, в общем-то, папа поговорил, все, договорился, ему объяснили дорогу, и, в общем-то, вроде как он нас везет. Вот. Я постараюсь сделать влог с Бахчисарая, не знаю, будет это интересно или нет, посмотрим, но я хочу его очень сделать. Ой, очень чисто спина. Вот, да, у нас беличка висит, мы слушаем все. Сейчас я хочу покушать арбузика. Не знаю, что это вредно, потому что он влияет на мочегонное. И потом уже сяду монтировать влог. Буду потихонечку сейчас сидеть, скидывать файлы. В общем, мои хорошие, мои прелестные. Настроение чуть-чуть приподнялось, потому что я отдохнула, посмотрела видео на ютубе. Но все равно настроение такое себе говнецо, так сказать, извиняюсь за выражение, но это так. Вот. Вышивку я не покажу сегодня Веронике, но мы уже покажем ее завтра. Я сейчас прям себе пометочки сделаю на руке, то что вышивка показать. Вот. Я сижу, монтирую влог. Монтирую, у меня скидываются видео. Буду с вами прощаться. Не знаю, что будет завтра, честно, не знаю, понятия не имею. Всем спокойной ночи, всем